Так, всем привет. Вот, давно не снимал видео, очень сейчас загружен, так как я безработный, денег нету, соответственно, приходится что-то придумывать, чем-то заниматься. Вот, снимаю опять на кухне, потому что стол не разобрал, он так и завален всяким хламом и барахлом. И, в принципе, я думаю, уже и не буду разбирать. Есть у меня планы на все это барахло, куда оно потом переедет. Если все получится, как я хочу, думаю, уже через месяцок мы об этом узнаем, и я, собственно, сниму об этом видео. Вот. А сегодня хочу починить, попробовать несколько лампочек. В принципе, вот все шарики. Есть такой вот пульсар 7 Вт под Е27. Здесь я крышку уже снял, видно, выгорело два светодиода. Так, что там еще? Экономка. Тоже 7 Вт под цоколь Е27. Потом тоже пульсар 6 Вт с маленьким цоколем. И Экола. Экола у нас аж 8 Вт написано. А по годам, кстати, тут нету. О, вот это Экола аж от 08.2015. Пульсар, наверное, 21.10.14, возможно, если я правильно все это понимаю. Так, эта экономка у нас 01.14 года. Ну, получил я их, наверное, где-то все в районе полугода назад. Сейчас у нас 17 год. Так что послужили, поработали. Здесь у нас БГ 14.07.14. Тоже, наверное, 14 года. Вот. Ну, я думаю, смысла нету разбивать видео на несколько отдельных частей, так как и так все понятно. Давайте проверим, что они вообще делают. Здесь, кстати, еще цоколь уничтожен почти. О, мерцает. Экономка у нас мерцает. Этот пульсар. Пульсар чуть-чуть светится. Причем светятся даже перегоревшие светодиоды. Возможно, и не в них дело. Они вот залиты компаундом, и он тут, этот компаунд, все зафигачил. Ладно, там посмотрим. Так, что у нас дальше? Пульсар второй. Ничего. Колу сыкотно вкручивать. Хотя, по идее, должна подойти. О, айкол у нас работает. Странно, я ее не проверял, но я ее все равно сейчас попробую кокнуть и разобрать. Это мой дурацкий кот тут орет. Посмотрите-ка, она разбирается прям так. Оп. Ага, она и на защелках, и на клею. Смотрим. О. Ну, в принципе, с виду все хорошо. То есть, наверное, проблема была только вот в этом цоколе замят. Ага. Дырочки нет. Видимо, тут все как-нибудь хитро сделано. И колы еще ни разу не чинил светодиодные. Видимо, тут весь этот модуль целиком прессован в основание. Вот в это.
или еще как-нибудь туда вставлен, и вряд ли он так просто вынимается. Вот, смотрите-ка, действительно вынимается. У моего кота поехала крыша. Тут какой-то странный драйверочек. Полукруглый. В смысле, не полукруглый, а круглый. Так, там внутри кондер, провода очень короткие. Нет, выпрямить не получится, наверное. Тогда попробуем переделать попозже. Это же от нее. От нее. Отложим в сторону. Работающую лампочку выбросили. Пульсар посмотрим, что. Пульсар и разбирать не надо. Он сам неплохо разбирается. Благо все рассеиватели пластиковые, не стеклянные, как в одном из своих видео. О. Хрустит чего-то. О, вынулось. Несколько кристаллов светодиода. И посмотрим экономку. Экономку так просто не разберешь. Ай, опять бобо. Ну вот вам экономка. Ну, светодиодики подкопченые. Вот этот копчение остальных. Так что, возможно, проблема в нем. Что она у нас сделала-то? Мерцает. Мерцает. Мерзопакостно. Ну, тут все просто. Делаем вот так. Но опять же, не делаем вот так, а это я так делаю. Я дурак, не можно. Ага. Это не помогает. Так что дело возможно в драйвере. Ага. Тоже, в принципе, можно не откручивать. Тут, по-моему, система ниппель. Может, у них какой-то специальный ключ есть, чтобы открывать всякие такие лампочки. Оп. А мы справимся без ключа. Так, если столкнетесь с такой лампочкой, знаете, что открывается она методом поворота внутренней части по часовой стрелке. Ага, прикольно. Сразу достался один из проводов как-то почему-то. О, термопаста есть даже. Это даже термопаста, а не термоклей. Ну, пластик поганенький, сразу видно. Спуш и кондер, так что дело, скорее всего, в драйвере. А светодиоды у нас целые. Ну ладно, это мы починим. Это какой от нее? Это вот это от нее. Чтобы не запутаться. Это от пульсара. Так. Так, разберем пульсар, посмотрим. Резьбы сразу нет. Ну, и резьбы нет. И эта штука несъемная, в принципе.
О, а здесь... Угу. Здесь, казалось бы, легкий доступ к драйверу, но все залито компаундом. Ну, правда, таким вот резиновым. Зато большой толстый алюминиевый радиатор, который, однако, скорее всего, не спас кондер. Пошло. Что-то идет как-то. Что-то как-то идет. Отклеивается. Вот тут аж как запихнуто-то. Вот. Смотрите, какая алюминиевая прям чашечка. Может быть, для этого залили силиконом, чтобы тут ничего не взорвал. Не, это как его, как сказать, не закоротило. Мы видим целый кондер, так что это, скорее всего, не кондер. Может быть, он, конечно, ESR повысилось. Но вероятнее всего это все-таки светодиоды. Попробую отколупнуть вот этот клей. Я же уже получил доступ к контактам светодиодов, так что можно попробовать покоротить их. Так. Я надеюсь, меня не убьет. Блин, все заработало. Вот как так-то? Моргало же. Вероятно, где-то плохой контакт был. Я тут все расшебуршил, расшевелил, контакт стал хороший. А вот и я принес паяльник, флюс, зубочистку и донора. Это плата от энергосберегайки. Из нее можно взять конденсатор на 4,7 микрофарада 400 вольт, который стоит у нас в экономке. Естественно, конденсатор перед установкой, лучше после выпаивания, сразу лучше проверить резистор тестером, чтобы он точно оказался рабочим. Ну, тут, конечно, стоял конденсатор тоже 400 вольт 4,7 микрофарад, но какой-то фирмы BH, и вообще не факт, что он был такого номинала. Так что нафиг его. Поставим более-менее нормальный, который уже поработал свое, но при этом не потерял ни в емкости, емкость у него 4,9 микрофарада, не приобрел дополнительного большого ESR. ESR у него, по-моему, порядка, уже не помню, 2 Ом, что ли. Но в норму укладывается. Там до 6, по-моему, Ом можно. ESR. Так, сразу его загнуть. А знаете, влезает и держится. Так что... он у нас сюда же влезает. Ну, тогда вообще без проблем. Все, запаиваем это дело. Все. Так, теперь что делать с этим проводом торчащим? По-хорошему, конечно, тут выкрутить все вот эти штуки надо бы. Но опять же мне лень. Смотрим, где он должен быть. Где-нибудь вот здесь. Так, в итоге, как у нас закрепить этот провод? Берем шуруповерт, сверло, сверлим отверстие. Так, отверстие сверлим примерно вот здесь. То есть, где идут стандартные насечки. Я сверлю сверлом 2 мм, потому что
У меня сейчас нету меньшего сверла. Так, все, теперь вставляем этот провод в дырочку. Нормально так смачиваем поверхность и припаиваем, собственно. Отлично. Если хотите, можно запаять эту дырочку, через которую выводили провод, но это в принципе не нужно. Откусываем все лишнее, вернее отрезаем, как в моем случае. За флюс для опайки алюминия можно не бояться, никуда он не денется и ничего плохого не сделает. Очень плохого. Так. Влезло. Проверяем. Работает. Герметика у меня осталось совсем маленько, так что особо я его расходовать сильно не буду. Все. Теперь можно вытереть остатки. Я вытираю руками, потому что они у меня и так уже все в термопасте и не пойми в чем. Все, лампочку кладем сушиться. Руки более-менее вытираем. И поехали дальше. Что у нас было? С пульсаром что-то непонятное, по-моему. Первым делом проверим напряжение. Мультиметры я, конечно же, тоже на кухню не взял. Так. Ставим. Ну, пускай будет 200 вольт. Включаем. 0. Так, давайте посмотрим, что у нас с ним. Если он показывает 0, значит там что-то с драйвером. Так что, чтобы ее достать, достаточно легонько поддеть. Здесь у нас тоже идет большая алюминиевая гильза. В принципе, конечно, это неплохо. Но вся беда в том, что пластик этот, по-моему, обычный ПВХ. Грубо говоря, не термопроводящий. Ну, вы пока не видите, а вот я уже вижу, что там. Там открытая микросхема, поплавленная термоусадка, вздутый конденсатор. Ничего хорошего с этой лампочкой не случилось. С ней все плохо. Она, видимо, очень сильно перегревалась. Так, отклеим всю эту радость. Хоть лампочки, кстати, и разные, но все равно все однотипные. Ну так вроде все на месте. Можно попробовать что-нибудь потыкать. Ой, упала.
Так, там ничем не достает. Поехали. Ставим на мультиметре переменку и 1000 вольт. А хотя зачем переменка? Ставим сразу 1000 вольт и постоянку включаем через лампочку и меряем, что у нас поступает на конденсатор. А это вот он у нас C4. Конденсатор у нас поступает ровно ничего. Так, тогда ставим на переменку. Тоже, в принципе, зачем на переменку-то? На постоянку. Что ж, я меряю эту постоянку. Ну, вот оно. 220 здесь. После предохранителя ничего нет. То есть, по идее, надо попробовать заменить предохранитель. Заменять я его не буду. Я его сейчас закорочу выводом от старого конденсатора. Скажу сразу, если как бы дорожите предохранителями и всем остальным, я не советую так делать, если вы подключаете нагрузку не через шунт. Если вы же, как и я, подключаете нагрузку через шунт, тогда почему бы и нет. Взорваться ничего, по идее, не должно. Врубаем. О, лампочка мерцает. То есть она уже что-то делает. Возможно, она даже живая. Хоть выглядит это и страшно, но, возможно, ничего такого ужасного не случилось. И стоит тоже поменять кондер, и она заработает. Давайте проверим. Так, кондер у нас тут. О, тут уже неизвестно, что тут за кондер. Поставим такой же, как на экономку. А это кто? Это пульсар. Так, я пришел, принес олово и конденсатор. Вот, кстати, казалось бы, хороший с виду конденсатор. Айша 400 вольт, 3,3 микрофарада. Но ESR у него офигенный. 7 с чем-то Ом. Так, вот нашел другой. 4,7 на 400 фирмы Юмин какой-то. Фиг с ним, паяем. Посмотрим, что получится. Так, бакарелов не нашел, зато есть щипчики. Так же, как и термоскотч я тоже не нашел, термостойкий. Он также радостно куда-то подевался. Заткнись. Зато нашел синюю изоленту. Первым делом проверим. Вот вам и весь ремонт. Так, две лампочки починили путем замены конденсаторов. Нет. Нет, это от того. От того этого. Нет, значит это. А, ну да, все правильно. О, здесь она плотно села. Можно даже не крепить. Вот. Предохранитель я тут менять не стал, потому что я ленивая жопа. Посмотрим, через сколько она выйдет из строя. Так,
Оставим на потом. Покажу, как переделывать цоколь. Так, теперь вот эта радость. Хорошо бы все это... Как это сказать-то? Вот это вот все отсюда подвычистить. Ага, нашел, в чем проблема. Вот здесь вот очень слабо припаяна микросхема. Так что ее пропаять, я думаю, она будет дальше работать успешно. Паять так с музыкой, в смысле все. Пробуем. Работает. Все, собираем. Ну, здесь вместо герметика используем опять же синюю изоленту. Места там внутри дофига. Можно было бы что-нибудь другое придумать. Но фиг с ним. Будет синяя изолента. Вот почему я использую. В смысле, вот почему я хочу отдельный стол, на котором все будет под рукой. Ну, у меня сейчас такой стол есть. Я, в принципе, за ним и работаю. Снимать хожу на кухню исключительно потому, что у меня там такой бардак, что мне стыдно. Вот. Да. Но в будущем, возможно, все будет более прилично. Размазали термопасту и можно закрутить алюминиевые магнитящиеся болтики. Кажется, моему коту надоело это дело. Он сказал, что пойдет спать, но не пошел. Так, окончательная проверка. Работает. Здесь уже не держится. Здесь можно бы и герметиком замазать. Все, замазал, держится. Пускай сохнет теперь. Ну и последняя лампочка, которая у нас рабочая. Я бы даже сказал, работоспособная. Во-первых, нам надо отколупнуть вот эту штуку. Отколупнули. У нас уже должен маленько подвылезти драйвер. Дальше нам надо расколупать вот тут. Можно особо не церемониться, потому как оно уже плохо себя чувствует. Очень короткие провода и очень тонкая плата. Это даже не плата, это я не знаю что. Тут, в общем-то, ничего хорошего. Никакого охлаждения толком нету. Но, однако, она отработала свое время, свой гарантийный год. Так, нашел донора на цоколь. Здесь уже надо делать более аккуратно. Попробуйте изъять этот цоколь без повреждений. Да, все прекрасно вынимается потихоньку. Все. Никакой проточки нету. Соответственно, собираем все это дело обратно. Главное попасть в центральный. Остальное все ерунда. Все, центральный контакт вышел.
Запрессовываем его туда пимпочкой. Так. Проверяем. Работает. И для пущей надежности эти вот штуки поглубже туда втыкаем каким-нибудь тупым инструментом. Все, не прокручивается. Оставим для легкого доступа, мало ли чего. Потому что это диодики тут какие-то подозрительные, как бы аж не шестикристальные. Ну, скорее всего, 3. Сейчас я напишу на них дату ремонта, вкручу их в светильник, и они будут в нем светить, пока не сдохнут своей смертью. И потом мы их уже разберем и посмотрим, что с ними опять случилось. Так, пишем 18.02.17. Я пошел вкручивать. Итак, вновь починенные лампочки заступили на свое дежурство на кухне. Те, которые с маленьким цоколем. Вот кот, который мешал мне все это время. Марс, посмотри в кадр. Вот он, сволочь. Вот. Ну, я живу один. И продолжаю ремонт. А вот здесь у меня проверяются все остальные лампочки, которые я когда-либо починил. И пока вся эта хрень работает. Ну вот и все. Всем пока.